2 октября в Козмодемьянске начались 6-е муравьевские чтения. Они продлятся 2 и 3 октября. В этом году традиционная научно-практическая конференция посвящена 200-летию со дня рождения писателя-краеведа Михайлова Спиридона Михайловича. В Козмодемьянске собрались научные сотрудники, исследователи, краеведы, блогеры, Мариэл, Чуваши, Санкт-Петербург. Конечно, Козмодемьянск дальше хитрый бежок, шаг Джошпарула. Козмодемьянск, Цикма по-марийски, по-чувашски Чикма. Город с 1781 года. В республике Мариэл Российской Федерации. Центр Горномарийского района, в состав которого не входит, образует городской округ, город Козмодемьянск. Основан в 1583 году как остров Козмодемьянский. Название связывают с тем, что место для будущего укрепления было выбрано в день, когда православная церковь отмечает память мучеников Космы и Дамиана. Просторечие Козьмы и Демьяна. С 1781 года уездный город Козмодемьянск. До основания острога на ее месте находилось чувашское селение Чикмехола, пограничный город. Чувашский Чиге, граница. Хула, искаженная Хула, город. В быту население Горномарийского района до сих пор называют Козмодемьянск словом Хала. Жители города используют название Кузьма. Город расположен на высоком правом берегу Волги. Козмодемьянск. Здесь были купеческие дома. Развитие города начинается отсюда. Теперь здесь музеи. Архитектура строений притягивает взор туриста. Этот город живет туристами. Наши делегаты в ожидании открытия кафе и вот нас пригласили позавтракать, угостили чаем и пирожками. А остальным здесь можно, да? Да. Сейчас девушка подойдет. Kalacak'ın список агентов. Да. Ага. Вон лидер программы para. Дружно улыбаемся. Обниматься можно? Обниматься, говорю. Он, наверное, для Как рядом такие красивые женщины. Он сказал, они мои. Я за.
Алевтина Волкова свой приезд на Муравьевские чтения отметила презентацией книги «Род Ялкая продолжает». И мы все ее поздравили. Сюда могут доходить только отголоски землетрясения. Я сам их фиксировал, собирая косвенными методами, что за 1500 километров, за 2000, а последнее у нас Охотское землетрясение было, за 7000 километров замерил, по крупным рекам дошло до нас, до Чебоксар и так далее. Вот, поэтому отголосок землетрясения. Но с 2005 года я стал заниматься и метеоритами, то у меня теперь двоякое мнение сложилось. А было ли землетрясение? Тогда же информации было намного меньше, чем мы сейчас владеем информацией. Поэтому я сейчас то ли 50 на 50%, что это после падения метеорита в Волгу лодку с рыбаками выбросил на 200 метров на берег. Вот такие сведения в литературе приводятся. И большие волны были. Вот Александр Вениаминович сидит у меня. Он мне предоставил материалы, что 1500 лет назад было крупнейшее землетрясение на территории Республики Татарстан. То есть это то же самое, это может не там, но Татарстан-то граничит с горной областью, там может быть. Но тоже предполагаю, что это было отголоски землетрясения. Вот, поэтому я не твердо уверен, что это было землетрясение, возможно, упал метеорит и вызвало волну. Почему склоняюсь теперь на метеорит? И вот в этой публикации 2016 года Чувашский национальный музей тоже конференцию проводила. И вот тут ваши люди предоставили нашему археологу метеорит на его. Я его с разных ракурсов щупал, как женщин щупают, трогал с разных. И вот знаете, теперь я метеорит, наверное, любой,
могу определить закрытыми глазами, щупая. Это очень хорошее чувство, когда пальцы может нащупать и окалину в метеорите, такие кавернозные места метеорита. Вот. Метеорит, кстати, 100%, даже не 99%, найден юго-западнее поселка Юрина. И вот с этого момента я стал склоняться, что, возможно, не отголосок землетрясения был, а метеорит упал. Еще почему? Это метеориты бывают двух типов. Первое, 95% они каменные, 5% железно-никелевые. Железно-никелевые, они ценные. Из них князь Акпарс, я думаю, почему на вашей левой стороне Волги очень много метеоритных следов диаметром от 33 до 1100 метров, но нигде ничего нету. Правда, плохо искал я. Потому что всего 2 недели, когда можно ходить. Даже со студентами бурелом везде на левом берегу, не пройти, не проехать, змеи кишат, просто боязно. Вот. Князь Акпарс, я думаю, а почему князь Акпарс, если чувашам, марийцам запрещали заниматься кузнечным делом после Ивана Грозного, а почему они не использовали метеоритное железо? Самое лучшее метеоритное железо для кузнечного производства. Собирали метеориты, поэтому их, может, и не находим. Но это версия. Я разрабатывал версию, вот эти метеоритные поля на небольшой территории в районе как раз границы Марийской республики, поселка Северное озеро Кагаегата, марийское название. Вот. Там 37 предполагаемых метеоритных следа. Но это не обязательно. Если до 1940-х годов, когда планировали построить Чебоксарскую ГЭС, первый геолог прошел по левому берегу и написал в своем отчете: все озера суффузион карстового происхождения. Что ты знаешь? Поверхностные воды размыли и потом провалы. Я специально поднял литературу этих суффузион карстовых озер. Совершенно не согласуются с этим. А после этого первого геолога все геологи уже по штампу мозги отключают, переписывают. Все. Суффузион карстовые озера, они всевозможного типа бывают. Если в плане смотреть сверху, и Г-образные, и Х-образные, как хотите, хоть какие буквы. А метеоритные, они или круглые, и овальные, больше никаких. И вот в Чебоксарском районе, вот северно исследовал я, и у вас тоже Марийская, они все именно такие. Я взял специально карту территории Марийской республики, у вас же на левом берегу очень много озер. Что любопытно, Кагаяр, речка Ярикса впадает, Купикс вытекает. И вот как-то я смотрел на этот рисунок, метеорит, и вижу, что упало, оказывается, 2 метеорита, но это версия, и была одна речка, а стала впадать и вытекать. Стал изучать речки левого берега реки Волг на территории Марийской республики. На одну руку помещается только, где одна речка или втекает, или вытекает. Ни одно озеро не нашел, где бы вот так втекало и вытекало. То есть косвенное подтверждение опять же есть, потому что кругленькое, ну там 5-6 факторов. Вот. Про землетрясение, про метеориты. Наверное, надо остановиться. Следующий вы вопросы следите. Может, вы нефтью интересуетесь или газом. А озеро Таир вы не интересовались, как на какого года? До туда не дошел, озеро Таира нет, и не смотрел. Он чуть северной моей территории исследования находится. Вот. Мы все-таки... С вашими признаками тоже совпадает. Наверное. Потому что, смотрите, косвенные признаки еще какие? Московские ученые, Владимирские ученые нашли озера метеоритного происхождения. То есть, если с 30-х годов говорили все, что суффузион карсты вот эти в пойме реки Волги, то теперь больше склоняется на метеоритные. Просто не могут найти метеоритов. Но если были каменные, как вы говорите, хондриты, хондрит это научное название, метеорит тоже научное название. Каким прибором исследуется вот наличие вот метеорит есть там в Земле или нет? Ведь Земля тут Вы знаете, прибор наш простой. Лопата, глаза, руки. Я придумал еще щуп. Думал,
Но пока щуп делали по заказу, наступила зима. 2-метровый щуп заказал. Хотел студентов туда выгнать, траншеи копать, что предположение было. Я же говорю, на небольшом участке 33-метровый диаметр и 1100-метровый. Потом георадар на соседи слишком дорого. Это дорого, да, георадар. И обязательно, конечно, радиоактивность. Специально купил прибор. Измерил радиоактивность, но радиоактивность фоновая. Но метеориты, они редкие случаи бывают радиоактивные. Тогда было бы легко обнаружить, конечно. Вот. Но метеориты буквально до 20 сантиметров можно увидеть прямо на поверхности. И вот в поселке Северный, у нас была работник в институте, я ее расспрашивал, вы не находили когда за грибами, за ягодами болотистой местности? Да, говорит, мы ходили, такие малиновые, типа тяжелые камни, говорит, находили, болотистые местности. Откуда камни? Они снизу не вышли, только сверху. Мы, говорит, их ногами отодвигали, тропинку освобождали и ходили. Не медведей же их собрали. Вот воины Акпарса, марийского князя, может, и собрали, и сделали в кузницах себе оружие. Лучшее оружие, между прочим, ножи, шашки, все. Если вот старинное оружие исследовать в вашем музее, может, там как раз найдем саблю из воинов князя Акпарса, из метеоритов. В 2012-2014 году я много статей публиковал. Отголоски. Пришли факты. Хорошо строители сразу спрятали с первого этажа в районе речного порта, трещины пошли. Я, как это услышал, сразу же пробежал по городу, профотографировал, а через год все закрыли этими плитками красивыми. Все трещины убрали, все. У меня на фотографии все осталось. И балконы трещат, вот такие вот трещины. Вот, вопросы, пожалуйста. Еще один вопрос. Да? Говорят, Волга заиливается. Ты как специалист, он у нас у водохранилища зеленеет. Вот, его можно записать в солокладчике. И вот Да. по этому вопросу... Да. Это, Смотрите, я же вам кончится, сказал, год добрый разделения кончится, медных течение изменится. геотектоническая зона. Так, давай, слушай. Протягивается от Москвы и до самого Урала. Вот он сказал, заиливается. Он уже на 30% уже геолог. Все эти древние разломы, они, конечно, заилены, заполнены песком, гравийно-песчаной смесью. А то у нас было снабжалось. Совершенно правильно. Оно считается геологией залеченной раны. Но смотрите, в 1996 году на территории Чувашской республики, почти на границе с Марийской, погибла придонная рыба. Слышали? Вот Александр Вениаминович Дмитриев, как он говорит, он наверняка помнит. Все люди говорили, не поняли признаков. Почему? А Сергей Петрович Егоров у нас есть мудрый человек. Кстати, он с вашего района, Михлякова, мариец. И мы с ним выдвинули версию, как раз вот эта разломная зона Волги дыхнула, где-то образовалась пустота, и вот эти вредные газы проникли через это, и погибла, главное, придонная рыба. То есть она, может, дыхнула на 5 секунд, рыба, которая была, и она сдохла или скончалась, как назвать? Я не знаю. Прекратила свое существование. Вот прекратила. Я в это время считал по береговой линии, сколько рыб лежат на берегу. И вот трансекты проводили по линии берега, и, в общем, на 10 метров до 200 рыб лежало. Маленькие, большие. Его тоже можно записать соучастником доклада. То есть версия такая есть. Не исследовали, точку в этом вопросе не поставили, что вот эта рыба все-таки. Но признали все, что это придонная рыба. И версия геологов, он геолог, Егоров Сергей Петрович, наша версия, 2 человека в республике, что это все-таки вредные газы, радон, метан, еще какие-то сероводород. А сероводород, кстати, недалеко под Волгой, санаторий Чуваши, вам пример, на глубине 200 метров. А под сероводородом обычно залегает еще глубже, километр 1,5-2, нефть. Нефть может быть и газ. Вот, если я опережаю ваши вопросы, наверняка вы интересуетесь. И последнее. Да. Срок службы гидроэлектростанции сколько? 100, 200, 30 лет, это искусственное сооружение, и в один момент катаклизм не может случиться, трещинит, Ну, и
полетит, наверное, в прошлой жизни был биологом. да, и все разнесет. Вот этого Вот смотрите, искусство срок сооружения вечно. службы у этих сооружений, Так. у домов где-то 70-75 лет. Так. Так как в те годы, когда гидроэлектростанции строили, информации не было, все эти гидроэлектростанции стоят на разломных зонах. Новочебоксарская Цивиль и очень большая, это разлом Волга. А главное, Чернобыльская ГЭС, вы, наверное, уже слышали теперь, оказывается, стоит как раз на разломной зоне. Вот. Там не человеческий фактор, не технологический, это сложилось так, что из многих факторов, но главное отрицательный был, что на тот момент не было этих сведений, главное, это был разлом, но еще второй, вы не поверите, что там в то время пролетали НЛО. Возможно, или разлом, или НЛО. А если Так, геологические Анатолий, разломы, срок можно я службы тоже есть вопрос сколько? задам? 100 лет. Условно, да. Демонтаж делать надо или как? Нет, будут постоянно как ремонты, по участкам, восстанавливаются. Всё Там понятно. все меняется, все бетонируется, все. Отсчет начинается с момента сдачи? Да, сдача эксплуатации. А если геологические разломы, связанные с паранормальными явлениями на О! нашей Земле? Тоже отличный вопрос. 100%, что геологические разломы связаны с паранормальным явлением. Наукой доказано уже почти, доказывается, что на геологических разломах, если вы замечаете, живут обычно художники, поэты, политические, военные деятели. То есть они способствуют. Может, у нас и жизнь на Земле произошла из того, что пошла на геологическом разломе. Вы обращали внимание? Нет, но ученые занимаются даже этим. Почему все нефтяные месторождения, на всех нефтяных месторождениях, они же на разломах. Сейчас вы знаете две теории происхождения нефти. Первая. Сдохли, как вы сказали, комары. И сколько комаров надо было сдохнуть, чтобы в нефть превратиться. А другая, это теория Бутлерова. А теория Менделеева, что Земля рождает нефть. Я являюсь сторонником второй теории, что Земля сама рождает нефть. Все, на всех нефтяных месторождениях одни мусульмане живут. А мы, язычники, марийцы, чуваши, не удел. Вы что считаете, у нас нефти? Может быть, на 7 километрах у нас есть. Но у нас, с вашей территории, у нас же ограничен вот этими разломами. Волга разлом, только на территории Марийской и Чувашской нет нефти. На всех сопредельных территориях, круговую, везде есть нефть. Огромное вам спасибо. Вот она, видите. Моя тема выступления – оттенок сатиры и юмора в рассказах писателя Михайлова Спиридона Михайловича. Тему эту я разработал как раз вот к 200-летию со дня его рождения. В декабре исполняется вообще супер дата, это 200 лет. 200 лет, можно сказать, что его работы, они актуальны. Вот, значит, в связи с этим, проводя вот эти вот 6-е муравьевские чтения, мы сделали, значит, сноску, покажите там, сноску. Значит, мы сегодня проводим муравьевские чтения как раз вот в рамках 200-летия со дня рождения вот этого нашего деятеля Козмодемьянского уезда Казанской губернии, так скажем, корректно. Привыкли считать, что Михайлов Спиридон Михайлович это, во-первых, писатель, да, мы с вами говорим, это краевед, это человек, который изучал историю нашего Козмодемьянского уезда и, как вы говорите, города Козмодемьянска. Вот. Но я почему-то нигде вот не встречал в выступлениях и публикациях с другого ракурса его еще характеристику, как сатирика, критика и юмориста. Вот если как бы вы помните его вот труды, то во многих его вот этих
статьях он высмеивает отдельные негативные моменты жизни. Чьи? Козмодемьянских ямщиков, козмодемьянских купцов, козмодемьянских кузнецов. И я как бы впервые сегодня на конференции заявляю, если вы согласны, его еще считать и сатириком, критиком вот этих отрицательных моментов. Вы меня спросите, а какие аргументы я могу сегодня привести? Аргументов очень много. Я подготовил целый доклад по этой теме на нескольких листах. Время у нас ограничено, поэтому я использую такой метод. Некоторые аргументы вам скажу, а остальные, я думаю, вы и сами в его статьях, как бы, публикациях увидите. Итак, он дает хорошую характеристику жизни, значит, козмодемьянских кузнецов. Были богатые кузнецы, средние были бедные кузнецы. Вот он здесь пишет примерно так. Для того, чтобы выйти кузнецам из бедности, нанимать же работников дорого. Они приглашали своих жен в кузницу. Брали они вот этот тяжелый молот, женщины, жены их, и работали, ударяли, значит, по тем металлическим частям, по которым, значит, кузнец маленьким вот этим молоточком стучал. Есть такое правило. Высмеивает он и козмодемьянских купцов. Особенно это хорошо проявляется в его статье, значит, гуляние во время Масленицы в городе Козмодемьянске. Есть у него очень хорошая такая яркая вот эта вот статья, где он очень хорошо описывает, как гуляли. А гуляли на широкую ногу. С Горномарийского, сейчас Горномарийского района, да, сейчас, а раньше с Козмодемьянского уезда приезжали, значит, парни на лошадях, значит, на санях, и организовывали катание. А также были еще и застолья. И вот некоторые, значит, особи, как он пишет, значит, хозяйки купцов, купеческие, значит, жены, они так набирались голубушки на этих вот застольях, что их домой привозили на лубочных санях. И, говорит, муж, он их встречал с ременником и достал вот этих вот ударов, как он писал, Михайлов, Спиридон Михайлович, по дебелым частям тела этой голубушки он ударял. Ну, что это? Мне, допустим, как бы понятно, юмор, сатира, критика, значит, образа жизни вот того времени. Ну что, какие еще аргументы? Ну, много аргументов, я как бы все засчитывать не буду. Я думаю, значит, цель моего вот этого выступления, доклада, как бы вам понятен. То есть смотреть на него еще как и сатирика, и юмориста, критика вот образа жизни людей разных сословий того времени. Ну вот последнее, что я вам хочу сказать, он себя считал моралистом. Если, допустим, другие где-то гуляют, что-то там происходит, то он видел себя за книгами. Настоящий, говорит, моралист, он уходит и садится за книги. Вот он так говорит, что моралист. И если он где-то писал и критиковал, он это делал очень корректно. Он так писал. Вот, говорит, в одной купеческой семье, они уже, члены этой семьи, давно умерли. То есть уже как бы обратной критики в адрес писателя уже поступить не могло. То есть все. Он так вот делал. И завершая свое выступление, я бы назвал его не просто моралистом, а настоящим моралистом. Спасибо вам за внимание. Можно вопрос? Да, пожалуйста. О бурлаках что-то есть у него в произведениях? Я не понял, какие произведения. Ну, бурлаки на Волге. Бурлаки на Волге, вот я не встречал. А вот темы это, нет. Кстати, вот эта тема, она очень актуальна, но вот я как бы произведение, посвященное бурлакам, я не встречал. Может, я вам так скажу, он же воспитывался в семье козмодемьянского купца Михеева. Да. А значит, когда он умер, там наследники, значит, получили там, в том числе и баржи, тоже якоря, канаты они получили. На основе вот этого я делаю вывод, что какой-то сплав или перевоз по Волге он существовал. Но не нужно забывать, что Михайлов Спиридон Михайлович, он жил в середине 19 века. Такого размаха еще лесосплава, еще, я считаю, что еще не было. Размах он стал появляться уже
ближе к концу второй половины XIX века, когда Россия уже активно вступила в капиталистический путь развития, когда потребовалось очень много и товара, и вот от древесины и так далее. Еще если есть вопросы, пожалуйста. Владимир Леонидович, Ага. у меня не вопрос, а подарок от меня за доклад. Спасибо. Так, Потому что я литературовед, и как раз о творчестве Спиридона Михайлова я, не только я, и остальные коллеги писали. В прошлом, 2020 году издали книгу «Чувашская литература» 18-19 веков. И там как раз специальный раздел, там написано о творчестве Спиридона Михайлова, в том числе и его пребывании в Демьянске и так далее. Спасибо Вот, большое. Вот мои книги, значит, как вы сегодня выступили как литературовед, и поэтому Вот, я поздравляю. я даже и не знал, Я- что такой крутой. Вот, значит, книги по литературе. Спасибо. Так что, если надо, вот в вашем музее в следующий раз я могу привезти вот эту книгу. К сожалению, я не знал, что вот в таком составе здесь будем выступать. Хорошо, будем ждать. Да, для музея желательно. я Спасибо. тоже. Да, конечно, у нас есть при музее хорошая научная библиотека. Я думаю, что ваши вот книги, произведения разных писателей, чувашских писателей, они займут достойное место. И я думаю, что они будут популярны, к ним будут обращаться. А больше всего какие черты он высмеивал своих текстов? Кого больше всего высмеивали? Или кого и какие черты были Ну, официальные? Ну, он это делал очень мягко, вот это корректно делал. Ну вот сейчас я вам скажу, значит, вот, значит, он о ямщиках, значит, что он писал. Вот, значит, многие ямщики, они уезжали, допустим, по соседним регионам, да. Вот кузнецы тоже они на заработки уходили. Их дети забывали даже свой родной, вот, допустим, марийский и русский язык они забывали. И говорили уже потом на татарском, на чувашском языке, когда сюда на праздники вот к родным приезжали. То есть он вот делал это очень так мягко и корректно. А что именно больше, как бы, что больше, ну, сказать не могу. Он как бы затрагивал многие вот эти вот сословия города и делал это так, не больше, не меньше, а делал то, что видел, он это описал нам. Это интересно. которые произошли здесь, в этом городе Космодемьянске. В основном место это улица сейчас Советская, 44, кажется, где красное здание, это бывшая Вознесенская, где была тогда земская управа, ну, уже в 18 году она стала называться Советом крестьянских депутатов. Председателем Космодемьянского уездного совета был этот товарищ Любил Степан Прокопьевич, избранный туда 2 февраля 18 года. Это фактически он принял от земской управы власть, пока до этого еще ничего не было, до февраля 18 года, пока земская управа управляла, принял и где-то к весне полностью организовал советскую власть, настоящую, со всеми отделами, со всеми правами. Ну, в то же время в городе был еще другой совет, который мы вкратце называем Совдеп. Совет рабочих, солдатских и крестьянских депутатов он назывался. Совдеп. И совет крестьянских депутатов. Тогда весь Космодемьянский уезд, это где-то 200 тысяч населения, из них в городе было около 6 тысяч. Совдеп управлял вот этими 6 тысячами. Огромный уезд, огромный потенциал. Но разгорелись споры. Ну, это, конечно, только поводом послужило. На горе здесь, на горе, город же тогда все-таки здесь по склону развивался. Были луга, большие луга, поляны. Это в основном это бывшие Бычковские. А землей
решил воспользоваться только городской совет. Ну, в городе тоже тогда большинство держали коровы, овцы держали. И решил дать им совдеп. А совет крестьян-депутатов, он все-таки на стороне крестьян, вот ближайшие волости, крестьяне страдали от безземелья, нет лугов, нет сена, нет. А совдеп решил всю эту землю отдать этим городу. Ну не все там, правда, но все равно большую часть. Это повод фактически. Уже сельчане решили на 18 июля прибыть в город со своими представителями. Ну, с ними, конечно, были и другие крестьяне, человек 500. Они явились в город, хотели показать власти, что земля все-таки наша, должна быть нам, в первую очередь, нужна. А к этому времени совдеп призвал из Казани войска фактически райвоенсовета, то есть во главе Грасисом, Жегневским. Крестьянский совет призвал сюда из губисполкома войска, солдат, которые подчинялись губисполкому. Это красноармейцы. А солдаты, которые были, ну не солдаты эти, красногвардейцы, которые Космодемьянская, они подчинялись совдепу. И вот совдеп, Грасис и другие товарищи арестовали главу уезда, видно его членов исполкома, которые попались тогда, активистов волостных крестьянских советов, и отправили в Казань, в УКЧК. 23 июля совдеп решил распустил Совет крестьянских депутатов. Крестьянские депутаты хотят собраться 26-го, 27-го, 28-го. Ну, уже тяжело. И решили крестьянские депутаты, а 2 августа полным разгромом при помощи вооруженных сил уже был разгромлен съезд крестьянских депутатов. Это 286 человек крестьяне были под пулеметным огнем распущены. Ben çıkmaya dalınca bırak. Hali verilsere, halinde orşine bornişkare, kunda tüp pıcımek olacağında bulsatçı. Bu halinde oğuzunlu, şurtsene kunda ve sütsebicenine. Hagi sütü. Hayır, tüsmek vadaşı kunda hal. Şakında yapasıyla, şak, bir bayan boldumar. Arnold Valentins uğramince, akıpadınca Arnold Valentins, Muravyev, Unyazve hayban vulav bolca. Улавне балах бен спирдуян душ икшер жол жетнемай спирдуян душ шақында отса жүрен кәлек амансығар шақында адаланы амаскар Ломоносов пеке школда прыгласта вренмен Там на жинмай вермеш. Осло жен был вренинже мар был шин оқмақ нейлінже бар Поишленинже. да поишленинже бұл сән тұрышты еткі сотлыға она халь Ак, профессор, она хотел тишкерет, типчать. Куда, профессор? Куда надо типчать? Вот да псемеш, я б надо псем. Кул урок я была бы. Кул сосебеш. Умбик земли гевла. Кеслеони. Ужимар, сэр Гордони, вол шинра гилет. Шамада ах, вот хочу ли вертемларать, крикусем дальше порне вылезет. Халеп сэр Адрха. Вот Арнольд Валентин Сясипе,
bir havun bulavın je boldu mana. Tuhap bir arlık ernelek. Елек болсаң урамия же болса набережная, а хай был Ленин урамия. Ленин? Bilmez yapar. Машина кырсаларны бул. Ben mama bon oldu. Mama bon oldu işin. Вот только ben придебры профессоры. Камень. А, Василий. Артем Исаакович. А тебе? А ком тогда профессор? Так, что ты что класс? Когда учитель занял. Учитель занял. Karan yürüse şutlamala. О, привет. Он писатель Жувална. Так, Юлашем. İtletper. İtletper. Van vakit yoksa itleme. İtletper. Şakında. Arlıkın ne kaç itlemenince. Tırspek asan şak uğramı. Ханяй Пренебовская. Он яйца был их поперечные. Вон закрым шорчен. Карен на перни пойдем халах, тван халах юратна, Леня здесь. Вот. Шагында алыкына. Ана пар мен епсере пухмагалашан тохничиде, как прицела тохничиде, богатызе, пристан тохничиде. Турат оха, тогда оха вичи чемрень. Унсинде градре. Оха синде вичи чемрень, оха и пинде. Сейчас Шак герба, шереплетня пинде сейчас олтым шелда. Екатерина, ой, шелда. Екатерина вторая шереплетня. Türkçe şak huzan kibirlenci gerbsine, eylemsine şirketli cühne. Şubaşkarne, yedirnenle de uladır. Tada ötli hulazem. Вот açıkmeni şembek şirketli. Şimdi sen labak, вот vurs muskav şarizem kunda kilin cühne. Pen batri şak akpars rekorder. Akpars ушканя, керпень. Onda Türkçe şöyle varsam hangi? Ну, хать varsam. Ucuk ne zaman bilmez kamile halık. Şazem bize hiç prali bolna oha. Oha. Sonu zemletlak bulmaz. Ну тогда şimenzem, bitliksem. Bir şit minne kucağına sıvaşla. Bitlik bu. Hay o bitlik krek magazinde karan. Bitlik. Вот, sen bak toplandım. Bizem sonu yere sonu zembevde o şömrenzem всегилесе. Вот. Şa onjuk ne şak пищана шуда изем, onjuk ne чинак ne şakındı халык. Горная сторона дени. Ну, мускаванлы галат. Каят. Пропустите машину. Политика кунда. Мускав зем тоже исследовать агентур мен демелесине. Политика зем шлесе. И şakınды халыка то сказал, бұл шағны хал мускава қайнеш, үшіндерме бұлдарда. Ну, зәл бұлдара шешіндерме. Біле, сумақ па. И күнді хал қаят қосана келді. Қайын дван шәрін. Үбілізем, қосан шәрінше. Қосана келділесе. Ашамыш. Мажо кезем, бұнда мен. Мускава зәм. Анатолий, ну, Юрай. Вот адлығыны достым қапырда. Күсін шақ орам тұр қая пырмалла. Bundan nesine kapşak uğramına. Anne uçturuyor. O kalleri sinirken başına. Kanında koşturak. Kupsan, şeker bu kalırsa park etmemiz bize. У вас есть бонус? А паркета будет Не фальшивый. А мне уж 30 лет. Ну, şey bölümde kalpaklı Turan'ın adı gelince. Да. А вы моложе выглядите. Вам не дашь 30 лет. Спасибо, Тамах. Çok. İlk bini be. Каждую минуту один. Bir parça otlap sirate, tuğa parça uğrama. Ya uğrama.
Дай храки, чтоб тума держать. Вот здесь я А это вся улица Базарная. Базарная. Вот мы где-то вот в этом углу, в этом направлении, за столбами Ленина увидим. Вот это Базарная улица была. Вот, смотрите, какая площадь. А здесь, говорят, культурное мероприятие. Вот это сцена какая-то. Здесь культурное мероприятие происходит. Ну вот. Вот это Самана были торговые ряды, здесь богатые купцы же это обитали. Торговали, да, вот это торговые ряды. Это благополучие города при царском режиме показывает. Здесь все торговые пути сошлись. Город процветал. Да. Ну, сейчас особо нечего радоваться. Ну а здесь, где якорь, наверное, был местное руководство того времени, большевиков. Тоже, при царе же это. Ну, Ленин, вот там Ленин. Ленин нас Смотрите, сейчас он покажу. пока сторону Колымы, где... А, он Колыму показывает. А, Мусфаты сзади, он туда показывает. Ага, поймал. А вот детишки играют, тут фонтан бьет одинокий, смотри-ка. Вроде жары нет, но детям забава. А, вот нижний ручей. В этом доме Остап Бендер сыграл свои шахматы. На остальных досках Остап проделал ту же операцию. Перетащил королевскую пешку с Е2 на Е4. На третьем ходу выяснилось, что гроссмейстер играет 18 испанских партий. В остальных 12 черные применили, хотя и устаревшую, но довольно верную защиту Филидора. Если бы Остап узнал, что он играет такие мудреные партии и сталкивается с такой испытанной защитой, он крайне бы удивился. Дело в том, что великий комбинатор играл в шахматы второй раз в жизни. Смотри, гроссмейстер отдал слона, хитрит, ладью подставил, заманивает. Он мне пожертвовал ферзя. Что делать? Сдавайся, пока не поздно. Да. Да. Только что на этом месте стояла моя ладья. А теперь ее уже нет. Нет, значит, и не было. А куда же она девалась? Вы ее выиграли? Выиграл. На каком ходу? На 15-м. Что вы мне морочите голову с вашей ладьей? Сдаетесь, так и говорите. Товарищи, у меня все ходы записаны. Контора пишет. Это возмутительно! Отдайте мою ладью! Товарищи, смотрите все! Любителя бьют! Вот эта историческая игра в шахматы Остапа Бендера случилась именно вот в этом здании. А бежали они вдоль забора вниз, к Волге. Добровольное вхождение горной стороны Марийского края
1551 году в состав российского государства, имевшее судьбоносное значение для всего марийского народа, связывают с именем Акпарс, сотного князя горных марийцев. Акпарс был личностью, окруженной легендами, которые передавались из уст в уста. В отношении того, был ли он реальным историческим лицом, до сих пор высказываются разные суждения. Черемисское предание, относящееся к взятию русскими Казани, говорит о том, что летом 1552 году Акпарс во главе своего отряда участвовал в походе русских войск. Он оказал большие услуги царю Иоанну Грозному. Иоанн Грозный решил подвести под Казанскую крепостную стену подкоп, но нужно было уточнить, измерить расстояние от начала подкопа вплоть до самой стены. Сделать это было очень трудно. Но Акпарс, надеясь на свою изобретательность, вызвался охотникам измерить это расстояние. Акпарс подвесил на свою грудь гусли и пошел медленно, делая шаги с того самого места, где начали уже подкоп, к казанским стенам. На всем пути он играл на гуслях напевы. Он играл на гуслях и вместе с тем считал шаги в уме. Играл он так хорошо, что татары, услышав его превосходную игру на гуслях, не запретили ему подойти к стене крепости своего столичного города. И сам царь татарский, по словам тех же Черемис, слушал с башни. Акпарс сделал измерение точно. Стена, под которой был сделан подкоп, слетела на воздух, и русские после не особенно продолжительной рукопашной схватки взяли Казань окончательно. Народ Мариэл поставил памятник в поле у дороги. Это стало символом для всего народа. Люди гордятся им, гордятся своим народом, гордятся своим прошлым. И в Башкирии Салават Юлаеву воздвигли памятник, да не один. А что же мы? А мы кто такие? И у нас есть исторические герои, которые стояли на защите своего народа. Это и Пайдул Искеев, Буртас, который с Мининым и Пожарским собрали народное ополчение на Волге и освободили Москву в 1612 году от иностранных полчищ. Десятки других имен славных мы знаем. Вот так и гасят самосознание народа, веру в себя.